насчет красного скотча. Наклеен он был в начале декабря. То есть сейчас 3,5 месяца примерно прошло. Вот так вот он отклеивается. Он как пленочкой такой немножечко сделанный. Все, у меня, то есть вот пальцы ничего не липнут. Он немножко похож на родной вот этот вот скотч, только родной скотч менее клейкий. Вот этот, да. Но он тоже такой же. То есть вот поверхность не отличишь, что алютексский родной скотч, что вот этот скотч.